Всем большой привет, с вами снова я, Паша. И это очередной обзор на мод. Кстати, ведь я купил такой наушники с микрофончиком, так что я крутой. Цвет поменьше. Что ладно. Конечно же, это, как вы поняли, мод на вертолет. Резко сказал. Ладно, что ж, вы можете как угодно. Кстати, это его можно найти в аду, только в аду. Ну, по ссылке в описании, где я вам дам, его нажимают в Нижнем мире. Жителям Нижнего мира. И на мирно он не будет просто спауниться. Так что, как минимум, на легко играйте. Вот наш мод. Тут, кстати, вот у меня много модов. И все вот эти вот ссылки. Вот все вот эти вот моды я делал в обзоре. Набор ресурсов. У меня их еще больше. Придется поискать. А вот, нашел. Кстати, вот если честно, я вот набор параметров. Я не понимаю, почему тут железный человек прям нарисован. Ладно. Я реально не понимаю, что там железный человек нарисован. Ладно. Генератор ландшафта мира. Его можно найти в аду. И, конечно же, вот проблемы с управлением. Да, вот проблема с управлением возникнуть может. Кстати, это для Minecraft PE, но еще для Minecraft Windows 10. Я просто один странный такой играю на компе для Minecraft P. Хотя, кстати, тут удобнее играть в Minecraft. На компе. Намного удобнее. Ладно. Конечно же, я вам, сейчас покажу, как построить портал в ад. Если вы не знаете, ну, я думаю, что вы все умные и все знаете. Но если просто начинаете Майнкрафт, их ни в коем случае нубами называть нельзя. Ну, людьми, которые только начали играть в Майнкрафт. Или просто играют давно в Майнкрафт, но еще не интересовались такими вещами, как ад. Такие тоже бывают. Так что никого не надо судить. Так, 1, 2, 3, 4 такой. Тут, где-то, я сам уже забыл, не строил. 1, 2, 3, 4. Тут тоже 1, 2, 3. Ну, короче, тут 1, 2, 3, 4. Тут 1, 2, ну, весь D4. Берем нашу зажигалку. Зажигалку. Я украинец, Г не выговариваю. Зажигалку. Кстати, я живу в Москве. И Спарта! Генерация ландшафта, генерация мира, как и всех миров. Как и во всех мирах. Кстати, я не понял. В портале в Эндер-мир больше генерации ландшафта крутит, ну ладно. Что, вот тут мои портальчики, и вот тут... Вон, сразу, кстати, крепость заспаунилась, даже не знаю. Я никогда еще близко к ней не спаунился, ладно. Ищем наш вертолетик. Не знаю, но где там он должен быть, но... Тут слишком много монстров, мне здесь не нравится. Так что я просто в обычном мире вам покажу, что ли. Что ладно. Конечно, в обычном мире можно яйцо спавна крипера. Тут ифритом. Да, он уже как вертолет выглядит, реально. О, у меня в руке игрушечный вертолетик, смотрите. Игрушечный вертолетик. Что, ладно. Даже не знаю, хотим полетать. И ставим на прием действия. Полетная площадка. Да, кстати, да, знаете, почему именно ифрит? Потому что он, видите, горит, как будто бы двигатель работает. И вот над управлением придется немного повозиться. Для этого нам нужно взять снежок, чтобы взлететь. Алмазный меч, чтобы управлять им. И алмаз, чтобы быстрее он двигался. Что, нажимаем на него. Мы сразу у стекла такого переднего такие. Крутые такие. Никто нас не видит, мы все видим. Да, плохо. Чтоб заткнуть, надо алмазный меч в руки взять, он уже, но будет спускаться. Чтобы взлететь, надо алмаз, чтобы взлететь, надо снежок. Кинуть в него снежком. Так, кинуть в него надо снежком. На, снежком в рожу. Видите, он у нас влетает. Алмаз, чтобы ускориться. И алмазный меч, чтобы, конечно же, летать. Как это со стороны выглядит?
Да, не знаю даже. А мне анимации не добавили. Наверное, для анимации нужен новый мод. Чтобы анимации вот эти вот крылья анимировать. Такие, чтобы крылья такие уже крутились. Ладно. Самолет, так сказать, четырехместный, но вмещается только один человек. Потому что, наверное, ифрит не четырехместный. Конечно. Ладно. Ладно. В общем, выглядит со стороны, так сказать, красиво. Но вот отсюда вот. Отсюда немножко плоховато. И как я понял, что он никак не отпустится. Надо с него прыгать. О! Я просто летал, не отпускался. Думал, как же отпустится. На сайте не было написано, а он тут сам спускаться начал. Ладно, конечно же, мне это не надо. Конечно, слишком добавляем скорость, высоту. Алмазным скорость. И с самим алмазным мечом, конечно же, летим. Алмазный меч и идем. А вообще, издалека, если вот так вот смотреть, просто они на тебя вот так вот будут смотреть, я даже не знаю, вот так вот. Примерно. Даже не знаю, красиво выглядит такой летающий. Жук летающий. Вообще, правда, красиво должен выглядеть, наверное. Не знаю. Кстати, я вот смотрю вот на свою веб-камеру. Да, она у меня в другом углу установлена. Смотрю, прям стекло немножко на портал похоже. Нереально сейчас поверчу. Вот здесь вот. Не. В вашей стороне вот здесь вот. Просто наоборот, это трудновато. Больше этот мод нам ничего не добавляет. Но возможность летать на вертолете, думаю, и так очень хорошо, так что все, в порядке. Что ж. А теперь уже хочу рекламировать мой канал. Я много модов делаю, много чего делаю. Я вообще вот спустился, да. Спустился наш миленький. Я не знаю, что он за... Он от меня за метр отлетает, говно. А сзади можно сесть? Ладно. Кстати, да, как всегда, текстурка немножко проходит у нас. Но ему можно толкать уже, как и все. Самолеты, вертолеты. Ну, и тоже, как обычно. Хорошо. Что ж, всем большое спасибо за просмотр. Это шоколадка, шоли. Всем бензин, бак, всем бензин. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте огромные пальцы вверх. С вами был я, Паша. Подписывайтесь на мой канал. Я там делаю обзор на всякие моды. Есть мод на Ламборджини, есть... Что так светло? Есть мод на Ламборджини, есть... Хоть мод на мотоцикла там есть еще. Даже не знаю, про что. Мод на Дейз. Много модов. Так что подписывайтесь. Спасибо за просмотр. Ставьте большие пальцы вверх, лайки, если что хотите. Но не дизлайки ни в коем случае. С вами был я, Паша. Всем пока.